города постраиваем постоянно постоянно к нам приходят постоянно на все наши праздники приходят к нам пришли депутаты как раз жизни, друзья друзья потому что мы живем в вашем городе мы празднуем все наши праздники поздравляют про, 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 закон пожаловать тем, кто пришло, пришли к этому празднику, разделить нашу вот эту радость праздника. Вот мы же это проношение принесли. Иногда удивляюсь, поэтому вот сам именно дружба, сам вот этот мир идет вот так и вот небольших, таких провинциальных городах. Россия держит на самом деле. Всемейственности, а, терпению друг к другу, к уважению, Уважению всем народам и нациям. Этот праздник великий, он настолько значимый. Он не только в кругу семьи, он обеспечивает, так скажем, делит своими, так скажем, дает самым бедным, самым всем народам. Поэтому я хотел бы в этот знаменательный день пожелать вам всем. Здоровья, благополучия, удачи, терпения, счастья, чтобы у вас дома был порядок, чтобы вас радовали дети, внуки, всего вам доброго, с праздником вас! И с этим замечательным праздником! И знаете, вот с утра я, мы с братом были на образцовской площадке. Да? Ну, как-то у нас уже заведено. И гитар хозяин. И глава здесь. Поздравляю прихожан. А мы на образцовской. И знаете, вот, народу становится все больше и больше. И что хочу сказать, огромное спасибо всем, которые здесь сидят о том, что что мы, люди говорят, это спасибо за о том, чтобы не взрывали жертвоприношения. чтобы люди не бегали по городу, все, соответственно, и загоняли. Там у нас где-то 8 человек со Сваула, молодые ребята, то есть, оказались Я думаю, где-то больше 30, может 40 там баранов уже идет, там очередь стоит очень большая сейчас. То есть, и здесь я смотрю, то есть тоже, чтобы люди могли, во всяком случае, раз есть у них желание... Есть что-то, они наметили, значит, исполнится обряд приношения. Еще раз с праздником Исансаулов-Зандамарьян-Такансатия. Здоровья вам, счастья, мира вам и вашим семьям. Спасибо вам огромное. Будущего не может жить молодежь. Не может жить поколение, не может жить народ, если нет веры. У нас есть прекрасная, великолепная вера в Аллаха Христа. Есть. Нас объединяет это, понимаете? И вот то, что мы делаем сегодня, что мы сегодня собираем вокруг себя молодежь, то, что мы прививаем, вот наши дети вот, среди нас ходят, видишь, христиане, мусульманин, ну, вот там. Просто мы дружили. И вот так мы должны идти дальше. И вот в этом наша мощь, и в этом наша сила. В основном, едином семейном братстве. В одной Покуская. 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 Я хочу Покуская. поздравить Покуская. вас с этим праздником. Это Покуская. просто тот праздник, который для, для нас всех. Я христианин, для меня тоже это великий праздник. Я с почтением отношу к Я поздравляю моих друзей мусульман, с этим И сегодня здесь, среди вас, тоже. Потому что для меня это великий проект. Губернский улицы, депутат Центральной городской думы и председатель совета ветеранской организации города Сызрань. Спасибо за приглашение и мне очень радостно присутствовать на этом празднике. Какую особенность сразу можете увидеть? Что здесь присутствует связь поколений? от самого пожилого возраста до самого традиции соблюдаем. Вчера состоялся пленум городского Сызранского совета ветеранов. И я хочу вам доложить и высказать просьбу. Мы создаем в городе взаимосвязь со всеми структурами власти, со всеми общественными организациями, в том числе и с мусульманской общиной. И я прошу, чтобы представители вашей общины входили в нашу организацию общую Сызранскую ветерана и решали те вопросы, которые необходимы для организации жизни, общих подходов. Неважно, какой мы национальности, это второстепенно. Самое главное, мы люди, и нас объединяет, как рождение мы все рождаемся, так да и смерть. Никто не мирует их прожить честно, грамотно и правильно. И вот то, что здесь собрались люди разных поколений, является образцом для очень многих наших людей. Спасибо еще раз за приглашение вам. Было очень приятно пообщаться и в этот праздник желаем здоровья, успехов в работе, в семье и веры и в Бога, в Аллаха, и в людей взаимоуважения и общей работы. Спасибо.